Итак, ребята, всем привет, с вами канал Вызов Духа с Димой Ленс. В начале видео поставьте лайк, подпишитесь на канал, напишите комментарий, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее интересное видео. Сегодня будем вызывать такой дух, как Винни-Пух и Пятачок, ребят. И у меня получилось, это прошлое. Что нам для этого надо? Нам надо зеркало. Его мы, ребята, намазываем мылом. И 3 раза говорим: Винни-Пух, приди. И 4-й раз говорим: Пятачка с собой собери. И смотрим в зеркало на протяжении 3 минут. Засекаем 3 минуты и смотрим в зеркало, ребята. И у меня получилось. Это просто жесть. Отзыв сказать: раз Винни-Пух худи и вымыть зеркало. Ладно, ребят, всем приятного просмотра. Итак, ребят, все, я уже тут. И вот я, всем привет. Так, ребят, вот как у нас страшная картина получается. Всем привет, вот такой вот я получаюсь мыльный. Так, давайте поставим вот эти вот часики сюда. И поставим телефон. Так, давайте. Сейчас, чтобы было видно. Пипец, чуть не сломал. Так, вот так, чтобы было видно, наверное, и меня, и зеркало. Так, ну зеркало про не пути. Ладно. Так, мы говорим, не секаем 3 минуты. Так. Я открываю телефон. Кошек дома нету, никого нету, ребята. Вот. 3 минуты. Так, давайте. 1, 2, 3. Винни-Пух, приди. Винни-Пух, приди. Винни-Пух, приди. Пятачка с собой забери. Смотрю в зеркало и жду. Что еще стук где-то вот тут вот был. Только начали, жесть. Ладно, ждем. Все. Все. Ну что, ребята, я слышу какой. Что грохот был где-то. Но это было тихо, от него слышно, но первый стук был. В самом начале он был громкий, надеюсь, я его записал на камере. Если я его записал, то поставьте обязательно лайк. Я сейчас, короче, буду мыть зеркало. Ребята, я сейчас, короче, буду мыть зеркало, сейчас снимаю. Я, короче, перестал снимать на GoPro. О, мне вот тут видно. Я сейчас... тут вообще... Я, типа, сейчас снимаю не на GoPro, как раньше, а на телефон. Так, ребят, сейчас я буду мыть зеркало. Потом это... пойду... Что буду делать я? Ну сейчас мы точнее зовем. Я пойду вымою зеркало. Вот и весь ритуал кончен. Так, давайте отзывать. 1, 2, 3. Винни-Пух, уйди! Винни-Пух, уйди! Винни-Пух, уйди! И Пятачка с собой забери. Все. Какие-то. Ладно, они тихие. Плохо слышно будет. Ладно, все, еще раз. Винни-Пух, уйди, Винни-Пух, уйди, Винни-Пух, уйди. Пятачка с собой назад забери. Так, давайте. Фух, ребята, ну ладно. С вами канал Вызов Духа Димы Ленс. Поставьте лайк. Подпишитесь на канал, напишите комментарий. И нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить на следующее интересное видео. Мне кажется, это был удачный ритуал. С вами канал Вызов Духа с Димой Ленс. Всем спасибо за ваш просмотр. Всем удачи и пока. Пау!